Смотрите, удача, она как ветер. Она есть везде. Она есть всегда. Просто кому-то она в лицо дует. И идет это, люди называют это ниппер, то есть когда не прет тебе, наоборот. Кому-то это в спину дует, помогает. Ветром вы управлять не можете. Но вы можете управлять своим направлением. Так вот, когда вы нашли свою миссию и двигаетесь в соответствии с предписанием, предопределением, которое вам дал Аллах, то вам удача все время будет в спину дуть. Ваша задача только расставлять паруса. А если вы идете и ветер вам в морду, грубо говоря, то вы должны понять, это знак. Ветер откуда? Удачей же управляет Аллах. Ветер откуда? Он говорит, не твоя дорога, уйди с этой дороги. Это не твоя дорога, развернись. Смотрите, удача